тьма, проступиться негде. Одно окошко написано, звиты не принимаются. Второе, третье, звиты не принимаются. Я фотоаппарат, щелк-щелк, на восьмой этаж поднимаюсь к начальнику управления разъяснивально-массовой на работы и говорю, я все понимаю. Есть разные причины, почему это окошко не принимает отчеты. Но табличка «Звиты не принимаются, меня не устраивает. Напишите мне технично перерва, отпуска инспектора, лекарняный. Тогда я буду знать, почему это окно не принимает звиты. А то висит табличка, а там сидит инспектор и почему-то не работает. Теперь у нас был инцидент, это уже так сумбурно, да? Хочу много рассказать. Все вы знаете, переход единщиков, мы добиваемся, чтобы это было в любое время, человек мог перейти на единый налог, потому что он желает платить в бюджет налоги, а его не пускают по квартально. А тут есть контрагент, который с тобой хочет работать, и тому надо заработать, и, и ты хочешь заработать, а закон не позволяет это. Вот мы этого тоже добиваемся, что в любое удобное время для платника податки последний день, 15 число, как вы знаете, за две недели до окончания квартала. Одна минутка, я уложусь. Заходит мой клиент, которого я обслуживаю, и хочет себе добавить вид деятельности. Заходит в кабинет к инспектору, она так важно говорит, а в мене сегодня неприемный день. А клиент мой, он а покажите мне, пожалуйста, закон о податковой службе в Украине, где написано, что у вас сегодня неприемный день. У вас каждый день приемный. Я плачу налоги, а вы получаете зарплату. Слушайте, они за мной бегали, умоляли, не пиши на ДПА Украины. Я все равно написала, что в Винницкой ДПА практикуются приемные и неприемные дни для плоды податков. Вот это мониторинги наши.